Надо. Но тот не прав. Вот тот чувак на опере. Красный налево. Офигеть! Офигеть! Надо помочь, стоп. Тихо, тихо. Что такое? Ну, я не знаю, как. Долбоёб, сука, ну куда ты, блядь, едешь? Даш, выезжай, тоже стоит, блядь, а? Блядь, вот так всегда здесь тихонько, тихонько, стой. Куда налево, тихонько. Большой питерский блюз. Большой питерский блюз. Ой! Что это? Брать лестницу надо на ручку одевать. Одевай на ручку. Ух ты, на! Заебок. На нахуй. И поехал. 1,5 рубля это вообще по-божески. Тихо, там, блядь, 2 дебила нахуй. Бей его нахуй. Ой, красиво все. Все, погонщиком катали. 11:30. Сейчас.
Как Ну, он не со одна- второго ряда сейчас поворачивает? Вот странный Вкусом какой-то. только не пойму. Как? На, бляха-муха, Что случилось? а. Что, вон, заснял. Заснял. Все, вырубаем, посмотрим. Блин, ты заклевал. Это было хорошо. Ой. Мы хотим сдать назад. Ну да. Мы не один. Опа! Блять, ебать. Да. Пойдем. А там?